Кто у нас здесь храпит? Кто храпит-то? Надо укреплять, чтобы не храпеть, заднюю стенку горла. Мы с вами сейчас сделаем упражнение. Надо произносить звуки му, мы, му, ми, ма по 10 раз длинно и вибрируем вот таким образом. Ми, ми, мама, маму. Чувствуете, как вибрирует задняя стенка горла? По 10 раз каждый звук. И еще упражнение мг, мг, н и г. И произносим тоже по 10 раз, меняя тональность. Мг, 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 мг. Делайте так каждый день, у вас укрепится задняя стенка.